Вам когда-нибудь было интересно, каково это — проснуться там, где лес целует океан? Добро пожаловать в Сочи. Здесь энергия воды повсюду. Мягкая, мощная, неудержимая. Волны напоминают вам: жизнь течет, всегда обновляясь. А еще здесь есть дерево. Энергия деревьев, пальм, бесконечных зеленых троп. Это все о росте, надежде и новых идеях. Хотите проникнуться атмосферой Сочи? Попробуйте вот что: прикоснитесь к дереву, на горной тропе или прямо у моря. Почувствуйте его силу, пусть она зажжет что-то новое внутри вас. В Сочи энергия природы доступна вам. Попробуйте?